власть развращает, и они смотрят равнодушно на страдания людей, щедро одаривают негодных и наказывают благонравных, потому как негодный им фальшиво льстит, а благонравный правду в лицо говорит. И справедливыми они не могут быть, не желая знать, что у каждого человека есть права. У каждого есть права. И что не в том премудрость, чтобы управлять истуканами, а в том, чтобы править свободными душами. Править свободными душами. И что, изгоняя свободных и приближая раболепствующих, они государство наше разрушают. Разрушают государство. Довольно правден. Я знаю, как поступить. Моей императорской властью приказываю комедию фон Визина «Недоросли» допустить постановку. Да, императрица Екатерина разрешает поставить «Недоросли». Тем паче Панин хлопочет за «Недоросли», и наследник Павел, и студенты требуют. Хочу, чтобы комедию фон Визина сыграли в моем театре на Царицыном лугу. А после премьеры театр этот пусть разберут, и никто о «Недоросли» не вспомнит.